все. Я не знаю, как это все сделать, но это надо. Люди нас тормозят. Здравствуйте, Здорово, командир. здорово. Чуєш, ви сепаров шукаєте, да? Сука, есть? Есть, валом, валом. Давай. Та не старі всі, ну ебануті, с ума сошли, блядь. Ну так что ж мы тогда, стариков? Чуєш, а ви СБУ, да? Ну какая? Скажи, что надо. Я А то тут ты местный, такой шпион, я не шпион, ты я порядочный. Ну тогда СБУ. Чуєш, ви з Сердонецька, наверное. Ну, Чуєш, а кого ви шукаєте? Я ж всіх знаю. Я вам никого не подскажу. шукаем пока. Ні? Не. А, тому що кого я ж всіх знаю. Не, а что вы в клуб не идете? Сегодня же в 11 должны А, я объяснять. первый раз чую. Должны объяснять, что разводят, как разводят. и Первый что раз будет. слышу от тебя, никто мне не говорил. Так можете пойти. в Я клуб. директором работаю рынка на Горске, на базаре. А, вот здесь живете? Ну, вот там, на той улице живу, шестерка коричневая возле двора стоит. А, так мы подъедем туда, поспілкуємося. А что, я нормальный, я порядочный. Так и мы ж поспілкуємося. Я не пью, не курю, я чемпион Украины по штанге. По штанге? Я тяжелой атлетикой занимался, да. Ну, У отлично. меня 7 медалей. Бать, так мы подъедем туда. Добро? Подъезжай. Окей, поговорим. Так поехали до мене. Не, мы ж Орехов я вам в дам. клуб едем. А, в клуб, да. Там же ж військово-цивільна Пригати в шестерку і поїхали в клуб. Та до Військово-цивільна мене адміністрація. прийде зараз жінка, алкашка, блядь, прибирати. Це ж її хочу забрати, що там позамітали. У мене двор здоровий, блядь, листя Понял. хуїсти, блядь. Ну, да. А так работу еще даешь людям, ёпты. Ну да, а як же? Ну, конечно. Бать, мы подъедем чуть позже. Хорошо, Добро? давай, Не удачи. будем задерживать. Давай. Да, дякую.